Привет, друзья! Сегодня делаю масленочку для работы. Дома у меня их валом. Дофигища. А на работе нет. Носят в ремонт всякий разный хлам. И иногда нужно смазывать. А масленочки все дома. Сделаю из оргстекла. Вот такая заготовочка. Сейчас торцану, проточу, просверлю. А там посмотрим. Смотрим, что мы имеем. А имеем вот что. Вот такая лыска. Это нужно проточить. Ну-ка-ся. Еще. Еще. Ну-ка, на армалек. Ну вот так и проточим.
Нормалек. Теперь сделаем канавку под резиночку, под резиновую кнопочку. С таким свистом, что просто, боже мой. Канавочку сделали. Теперь перевернем, просверлим, нарежем резьбу, сделаем конус. Отжиманту. Стружечку вытрусим. Вроде нормальненько. Теперь зажмем вот этим вот концом. Торцанем, просверлим. Теперь сделаем конусок. Расслабим гаечки. И вот это вот развернем вот таким макаром. Как-то вот так. Резачок
Вот этот вот, я думаю, зажимем-то и подтянем гаечки. Может быть, где-то вот так. И вот здесь. Вот так. Подожмем центром. Затянем бабасик. И вперед. Стружечка. Стружечка. Стружечка, чка-чка. Кажись, порядочек. Теперь здесь маленькую канавочку изнутри под прокладочку и будем нарезать резьбу. Протиранту. Поворотную каретку установим, как и было. Вот так. Установим резцедержалочку. Шайбочка. Зафиксируем. Нарезать буду двумя мячиками. Сначала первым, потом вторым. Потому что здесь зажато чуть-чуть, слабенько, чтобы не раздавить. И если пойдет сильная нагрузка, оно может провернуться в кулачках. Первый пошел. Сменим мячик. Чик. Чик. Еще раз чик. Вот она, моя масленочка. Без масленки масленку не смастерить. Чтобы не перегрызть.
Мячик назад гонять не будем. Сейчас мы его вынемем вот так вот, как он есть. Опаньки. Вынем манту и затолкаем внутрь. И сделаем вот так. Так, и что у нас? Как у нас резьба? Резьба как будто бы нормальная. Теперь шлифанем слегка и будем точить кончик. Хорошо. Теперь другим концом. А другим концом не получится. Что делать? Что делать? Что делать? А вот что делать. Хорошо. Пошло плотненько. Не снял внутри фасочку. Придется шиберочком. Нужно было закруглить резцом. Я решил это сделать потом, а потом сами видите, что получается. В патрон не зажать. Финиш. Заготовка алюминий. Диаметр 13,5. Так, поехали. Смазочка. Плашечка М10 шаг 0,75. Все мои масленки с такой резьбой.
Все наконечники взаимозаменяемые. Крутить буду вручную, чтобы не перекосило. Заготовки брал на Петровке по 20 гривен за штуку. Очень легкие. Я думал, что-то с магнием. Взял пару штучек. Очень сильно отличается от нашего советского. Кажись, пошло нормально. Слегка поджимаю бабасиком, чтобы не перекосило. Отжиманто. Чуть-чуть вперед. Вот так. Нормалек. И пошли назад. Ну-кась, ну-кась, ну-кась. Резьба, кажись, нормальная. Теперь сделаем канавочку. Канавочку под прокладочку. Теперь накаточку. Так, необходимо ровненько выставить, чтобы прижать всей поверхностью, плоскостью. Кажется, где-то так. Сейчас вручную. Чик, чик. Немножко вот так. Сойдется или нет? Кажись, сходится. Кажись, нормальненько. Кажись, порядок. Ну-кась, ну-кась. А теперь вот здесь. Сначала вот так.
Ну, как-то так. Замечательно. Это вставим вот так и проточим кончик. И просверлим кончик. Финиш. Финиталя. Вот такая красота. Офигенно. И вот что у нас получилось. Блестит как из хрусталя. Значит, сюда я надел вот такую резиновую прокладочку. Это мы закрутим вот здесь. Закрутили. Прокладочка плотненько. А здесь мы вставим силиконовую кнопочку. Где она у нас? Вот она. Выниманта. И здесь вставим. А оно не вставляется. Что ты будешь делать? А должно же. А должно. А не хочет. Сейчас. Все будет в лучшем виде. Не впервые. Заталкиваем. Опаньки. А ее перекосило. Сейчас мы подтолкнем с обратной стороны. Поторопился вкрутить вот этот вот капиллярчик. Это вставляем здесь. И делаем вот так. Здесь проталкиваем, пропихиваем. А снизу немножко поджимаем.
что-то получится. Я надеюсь. Ну-кась, ну-кась. Ну-кась, накось. Теперь эта прокладочка входит в канавочку. Чик. И получилась вот такая красота. Тра-та-та, тра-та-та. Как оно работает? Я уже много раз рассказывал и показывал. Значит, сюда мы наливаем масло. Ну, имеется в виду машинное масло. Если нужно что-то смазать, мы делаем вот так. Нажимаем на вот эту силиконовую кнопочку. Внутри создается давление. И масло в нужном количестве капает. Нужно 1 капля. Выдавили 1 каплю. Нужно 2, 2, 3 и так далее. Так, и теперь мы ее, конечно же, заправим. Да, если сравнить с моей домашней, немножко больше. Ну, так и должно быть, потому что это не для дома, это для работы. Теперь мы берем вот такую масленочку, откручиваем, открутили. Теперь это сюда. Делаем вот так, слегка нажимаем. Корпус из жести. Если нажать, видите, можно выдавить. А вообще-то, зря я это делаю. Лучше было бы заправить на работе. Потому что пока донесу, где-то чего-то промаслил. Давайте это мы закрутим здесь. А это оставим, как и было. Возьмем вытиралочку. Подтираем. А оно, кстати, не попало сюда. Так, и вот это вот закручиваем. А вот так. И сейчас мы ее испытаем. Посмотрим, как оно работает. Ну, а как оно должно работать? Как все. Чик. Теперь берем, переворачиваем. Нужно капнуть, например, на ось 1 капельку. Чик. Все, 1 капелька. Больше не надо. Нужно будет больше, нажмем сильнее. Прокладочки не протекают. Все проверено. Много лет они у меня. Работают отлично. Колпачок делать не буду. Поставлю на полочке и нехай стоит. Вот так. И на сегодня все. Всем спасибо. Ставим пальцы. Обязательно подпишитесь и напишите хоть какой-нибудь комментарий для поддержки канала. Еще раз всем спасибо и всем пока. Все-таки пришлось сделать пробочку, потому что как-то надо донести и не расхлюпать. Второпласт. Чик, чик. Вот такая красота.